40 минут назад мы вместе с губернатором Одесской области Николаем Саакашвили, мэром города и представителями международных организаций подписали меморандум и открыли первый в Дом юстиции, где будут сконцентрированы все сервисы, которые предоставляются как местными органами власти, так и Министерством юстиции. Он находится сразу возле обл. администрации. Я думаю, что он должен стать одним из лучших во всей стране. Сейчас работает соответствующая техническая группа, которая обеспечивает полноценный запуск этого проекта. И второе, второе событие, не менее важное, я считаю, это то, что с завтрашнего дня, с 1 июля, по всей стране начинает работать 100 центров бесплатной правовой помощи нашим гражданам. Объясню, что это такое. Согласно нашей конституции, те люди, которые не имеют возможности оплатить платного адвоката, у которых есть вопросы как в уголовных, так и в гражданских делах, имеют право на правовую защиту. К сожалению, 20 лет как бы это право государства не реализовывало. Но благодаря совместным усилиям правительства, Министерства юстиции и международных наших партнеров, с завтрашнего дня по всей стране заработают таких 100 центров, где нашим гражданам, которые в первую очередь являются малообеспеченными, это пенсионеры, инвалиды, участники АТО, семьи погибших, дети-сироты, эти люди смогут получить безоплатную адвокатскую помощь в гражданских, в административных делах. С нами работают 5000 адвокатов во всей стране. Это огромный социальный проект, очень обидцовый социальный проект Министерства юстиции. Мы рассчитываем, что около 8 миллионов украинцев обратится за такой безоплатной правовой помощью в наши центры. В Одессе и в Одесской области таких центров будет 7. В городе Одессе 3 центра и по соответствующим районным центрам области еще 4. Один из этих центров вы сейчас видите. Здесь будут непосредственно работать наши администраторы, которые будут предоставлять первичную помощь гражданам, определять, такой у них вопрос, при необходимости закреплять за нашими гражданами адвокатов, которые будут представлять интересы граждан в судах, готовить иски и предоставлять адвокатскую помощь нашим гражданам. В том числе и у вопросах, связанных с теми исками, которые граждане подают против государства. Министерство юстиции становится адвокатом украинских граждан и, в принципе, это та функция, которая должна была быть уже с первого дня, когда это министерство было создано в Украине. Поэтому я очень прошу журналистов, чтобы вы информировали украинцев, особенно тех, которые требует такой помощи, о том, что начали работать эти центры. Мы со своей стороны обещаем с первых дней, чтобы качество работы было высокое, тем более, что у нас есть хороший опыт сотрудничества с адвокатами в уголовных делах, так называемые безоплатные адвокаты, которым, которых мы предоставляем тем людям, которые попадают в правоохранительные органы и не могут себя оплатить адвокат. Я думаю, что то, что сейчас начнется такой большой проект и в гражданских, и в административных делах. Это будет только позитивно, тем более, что ситуация сейчас сложная для украинцев, и э, те люди, которые не могут себе позволить э, многие других вещей, точно не выделяют деньги на адвокатов. Государство Министерство юстиции завтрашнего дня будет предоставлять такую помощь самым незащищенным украинским гражданам.